Դե ինչ, ես դրախտային Մալդիվյան կղզիներում եմ։ Անցած ծրագրի ընթացքում ես ժամանեցի մայրաքաղաք Մալե, որտեղ տեսա քաղաքի ամենահետաքրքիր վայրերը։ Եվ ահա, այստեղ գտնվելու առաջին օրվա ավարտին շտապում եմ տեղավորվել կղզիներից մեկում, զգալու համար իրական Մալդիվյան դրախտը։ Ինձ այս պահին հարկավոր է մայրաքաղաք Մալեից վերադառնալ օդանավակայան։ Դե ինչ, Մալեից, մայրաքաղաքից վերադարձա դեպի օդանավակայան, որտեղ ինձ պետք է դիմավորեն իմ հյուրանոցի ներկայացուցիչները։ Վարդան Սարգսյան, ամենաճամփորդասեր մարդկանցից մեկը։ Հենց այս շքեղ արագընթաց զբոսանավով ինձ կտեղափոխեն Կուռումբա կղզի։ Կարծես շքեղությունը սկսում եմ զգալ։ Դե ինչ, ինձ են դիմավորում Կուռումբա հյուրանոցի ներկայացուցիչները։ Hello sir. Fine. Դե ինչ, մենք շարժվեցինք։ Իդեպ տրանսվերը օդանավակայանից միջ Կուռումբա հյուրանոց ընդամենը 15 րոպե, այսինքն ես նախընտրել եմ օդանավակայանին ամենամոտ կղզիներից մեկը։ Ես տեղավորվել եմ այս նավակի շքեղ սրահում։ Իսկ այդ 15 րոպեն ես որոշեցի անցկացնել ոչ միայն այս սրահում, այլ զբոսանավի երկրորդ հարկում։ Իդեպ այս հյուրանոցի բոլոր հյուրերին դիմավորում են հենց այս նոր և ժամանակակից զբոսանավով։ Այստեղի աշխատակիցների համար շատ կարևոր է ձեր հարմարավետությունը։ Իդեպ Կուռումբա 5 աստղանի հյուրանոցը լավագույններից մեկն է այստեղ Մալդիվներում։ Գտնվելով օդանավակայանից ընդամենը 3 կիլոմետր հեռավորության վրա, այն իր հյուրընկալ դռներն է բացում բոլոր հյուրերի համար։ Այստեղ կարելի է շքեղ հանգստանալ, ինչն էլ սպասում է նաև ինձ։ Եվ ահա ես հասնում եմ նշված վայր։ Րոպեներն անցան ակնթարթի պես։ Thank you. Համեցեք։ Thank you very much. Բարի գալուստ Կուռումբա։ Thank you. Վերջապես, վերջապես ես տեղում եմ։ Ողջույն, բարի գալուստ Կուռումբա։ How are you? Fine and you? We can go? Համեցեք այս կողմ։ Արդեն հրաշալի տեսարան է, կարծես տեսնում եք դուք նաև այն ամենի ինչ իրականում տեսնում եմ։ Ես ուզում եմ միայն նշել, որ Մալդիվներն ունի մոտավորապես 1190 փոքր կղզիներ, որոնցից մեկում էլ հենց հիմա ես գտնվում եմ։ Կասեք ինձ, խնդրում եմ, մեծ է Կուռումբա կղզին, թե ոչ։ Սա ամենագեղեցիկ կղզիներից մեկն է, 500 մետր երկարությամբ և 300 մետր լայնությամբ։ Լավ, տարածքին և գեղեցկության այս կղզում ենք դեռ կհասցնենք, ծանոթանալ վստահ եմ միասին, իսկ այս պահին երևի թե ինձ հարկավոր է տեղավորվել հյուրանոցի հավաններից մեկում և սկսել մեկօրյա հանգիստ այստեղ Կուռումբա հոթելում, այսինքն Կուռումբա հյուրանոցում, ես Մալդիվյան կղզիներում եմ։ Where to go? Գնանք այս կողմ։ Առաջին իսկ վայրկյաններից պարզ է, սա է իրական Մալդիվները, որի հետ մայրաքաղաք Մալեն կարծես որևէ կապ չունի. շքեղություն, հրաշալի բնություն, օվկիանոսի մաքուր և թափանցիկ ջուր, այս է լավ տրամադրությունը։ Համեցեք այս կողմ։ Thank you very much. Hello, I'm Vardan from Armenia. Thank you. Aha. Վերջապես եկավ սպասված ժամանակը։ Ընդհանրապես տնից հեռու ծրագրի ընթացքում հաճախ չի լինում, որ ես կարողանում եմ նկարանումների հետ միասին վայելել օրը, բայց կարծում եմ այս թողարկումը հենց այդ դեպքերից մեկն է։ Thank you very much.
որտեղ մենք ձեզ հետ միասին ոչ միայն կծանոթանանք Մալդիվյան կղզիների բոլոր հաճույքներին, այլ նաև ես կհասցնեմ հանգստանալ այսօրվա ընթացքում, ինչպես նշեցիք իչ առաջ, ինչը հաճախակի չէ ինձ մոտ վրստացվում է։ Առասարակ, ճիշտ է, Մալդիվյան կղզիները համարվում է ավելի թանկ հաճույք և ոչ բոլորը կարող են իրենց թույլ տալ և գտնվել այստեղ, բայց ուզում եմ նշել, որ այլ վայրերում… Սա կոկոսե պաղպաղակ է, մի փոքր հովանալու համար։ Այլ վայրերում ամառը ևս կարելի է հանգստանալ, եթե չկա շատ մեծ հնարավորություն, կարևորը տրամադրությունն է, սակայն մեր ծրագրի ամբողջ անձնակազմը որոշեց, որպեսզի ի վերջո մենք ցույց տանք նաև ամառային հանգիստը, իսկ ամառային հանգիստը մենք որոշեցինք անցկացնել ամենալավ և ամենաթանկ կղզիներից մեկում։ Please go through and sign over here. А скажите, а можно на русском? Да, конечно. А, отлично. Садитесь. Вот здесь, да? Да, вам нужно здесь просто подписать. И оставить ваш email адрес. Да. А вы сами из России или из... А, из Украины. А скажите, армян часто бывает здесь или пока не очень? Пока еще не очень много, но мы, конечно, будем рады приветствовать гостей с вашей страны. Да. А вот скажите, пожалуйста, вот что можете рассказать про отель и вообще про Курумбу? Хорошо, насчет Курумбы. Курумба на самом деле является первым отелем, который был открыт на Мальдивах. Это случилось в 1972 году. И что интересно, Курумба с языка Дивехи, Дивехи – это мальдивский язык, означает «молодой кокос», поскольку кокос является очень ценным продуктом на Мальдивах. На Мальдивах не производится ничего, кроме кокосов и тунца. По поводу Мальдив как направления, еще в 70-х годах программа ЮНЕСКО, представители программы ЮНЕСКО приехали на Мальдивы проверить, существует ли возможность открыть туристический бизнес в этой стране. И они сказали, что это невозможно, поскольку на Мальдивах не было никакого электричества, не было воды как таковой, кроме морской, не было пресной воды. И уже, хотя в 72-м году уже мальдивские предприниматели открыли наш первый отель. Это удивительно, это интересно. Посмотрите, какие шикарные отели в наше время уже существуют вокруг повсюду на Мальдивах. А вот скажите, я знаю очень много отелей на Мальдивах. Вот, но когда я выбирал в интернете, да, про ваш отель все отзывы были отличные. То есть люди хотят вернуться, как бы, и поэтому я решил остановиться именно здесь. Вот именно сейчас мне интересно, с чем это связано, что люди такие довольные уходят отсюда, и вот такое впечатление от отеля. Чем ваш отель отличается от других? Курумба уникальный отель по своей сути. Почему? Поскольку мы ближайший отель, который расположен к аэропорту. Это подкупает удобством трансфера. Непосредственный трансфер с аэропорта, как вы заметили, занимает всего 10 минут. Его можно организовать в любое время дня и ночи, что не всегда возможно для более далеких отелей, которые расположены в часе, в двух часах езды на катере, либо же для которых нужно непосредственно лететь на гидроплане. В Курумбе подкупает сервис. Я думаю, что во время своего пребывания вы заметите, насколько улыбчивы, насколько приятны наши работники. Очень душевная непосредственно команда, и по отзывам гостей мы всегда видим, что гости это очень ценят. Курумба необычна тем, что несмотря на то, что это мальдивский отель, где Мальдивы признаны сами по себе за релаксацию, за такой спокойный отдых для пар, в Курумбе мы открыты для всех гостей, у нас к нам приезжает большое количество семей, пар, и они выбирают нас за то, что у нас в принципе весело. У нас очень много экскурсий, очень много мероприятий различных, уроков, мастер-классов. Я думаю, что вы посмотрите у себя в комнате, у нас есть потрясающая программа на неделю. Каждый вечер, как ни в одном отеле на Мальдивах, у нас играет живая музыка. Либо это диджей, либо это какая-то группа, либо это традиционное шоу Бадаберу, мальдивские барабаны. Такое редко встретишь на каких-то более отдаленных островах, поскольку достаточно неудобно добираться группам. Кроме того, удобство позволяет гостям больше времени провести непосредственно в отеле. У Курумбы есть своя история. Я думаю, что вот эти все главные моменты делают нас такими важными. Кроме того, у нас большое количество ресторанов. У нас 8 на самом деле ресторанов в отеле, 6 ресторанов а-ля-карт, различных кухонь, прекрасные рестораны и много планов питания, включая инклюзив, что для Мальдив тоже достаточно большая редкость. И в прошлом году по отзывам TripAdvisor
путешественников TripAdvisor, мы были названы лучшим отелем в мире All Inclusive. Угу. И это не просто Мальдивы, это мировой рейтинг, и мы очень довольны, очень сильно праздновали. Поэтому я думаю, что за это нас ценят. Я, в общем-то, правильный отель выбрал, как я вижу, да. Безусловно. И можно такой личный вопрос. Сколько лет вы уже на Мальдивах работаете? Уже 3 года. Не трудно? Трудно, интересно. Постоянно что-то новое происходит. Гости отовсюду, мероприятия различного характера. Просто это очень интересно, на самом деле. Хорошо. Тогда давайте решим так. Когда вы сами уже захотите отдыхать, тогда к нам в Армению. У нас тоже прекрасные места. Хотя островов таких у нас как бы нету, но города есть. Красивый город Ереван. Мы можем погулять, и я уверен, вам понравится. Хорошо. Я надеюсь, скоро я увижу отель и начну свой отдых. Конечно, в замечательном Курумба-отеле. Աշխարհի ամենագեղեցիկ կղզիներից մեկում վայելում են Rio Grande-ի նոր 3-1-ում լուծվող սուրճի տեսականին. Strong, light և classic. Ավելին հարկավոր չէ. Rio Grande. Այս սուրճը շատ բան գիտի ձեր մասին. Իսկապես, երբ համացանցում կարդում էի մարդկանց կարծիքը այս հյուրանոցի մասին, ամեն բան զարմացնում էր։ Սա եզակի դեպքերից էր, երբ վատ մեկնաբանություններ գրեթե չկային։ Բոլորը միայն երազում էին ևս մեկ անգամ վերադառնալ այս դրախ։ Ի դեպ, քիչ հետո ես ձեզ կներկայացնեմ նաև հյուրանոցի գներին։ Իսկ տրամադրության մասին խոսք լինել չի կարող, ինձ այստեղ շատ է դուր գալիս։ Здесь ресепшн. Ага. Наши ребята говорят на многих языках, в том числе на русском. Если есть какие-то вопросы, обращайтесь, 24 часа в сутки открыт ресепшн. Ой, как здесь красиво. А скажите, как часто у вас ремонт в отеле делают? На самом деле, какие-то незначительные или более значительные работы мы проводим ежегодно. Ага. Поскольку отель первый, здесь большая влажность, постоянно требуется что-то ремонтировать, и мы очень стараемся поддерживать отель в самом новом состоянии. Угу. Главная перестройка была в 2013 году, после этого ежегодно что-то перестраивается, новые рестораны, новые помещения, угу. Либо просто какие-то косметические работы. Ага. Скажите, а вот сейчас, прямо вот сейчас много гостей в отеле? Отель полный. А, как всегда? Как всегда. Отлично, но это от того, что отель видно, что классный, супер отель, и правильный выбор. Пойдем дальше? Идемте. Իդեպ, իսկ սկզբանե կղզին հենց այս տեսքի է եղել, որից հետո արդեն տարիների ընթացքում նրանք ստացել են այն շքեղությունը, որը հենց հիմա դուք տեսնում եք։ Ուզես բասեն, кстати, բասեն единственный или… На самом деле на территории у нас два взрослых бассейна, два детских бассейна. Ага. Я покажу вам остальные позже. Ага. Это территория главного бассейна. Он расположен близко к морю, с видом на океан непосредственный. И слева от бассейна наш главный бар. Ага. Бар, в котором можно в течение всего дня попить коктейли, а вечером послушать развлекательную программу. Мальдивские группы, диджей, как я уже сказала, очень живая программа. Там же танцуют, веселятся, очень весело. А какая программа сегодня будет? Сегодня у нас будет трио, мальдивское трио. Называется Ришмон и Мон Трио. Очень сложное имя. Если послушайте, они играют современные хиты, отличные голоса. Очень звонкие, играют на гитарах. То есть вам, я думаю, что очень понравится. Хорошо, я тоже уже уверен. Ну что, пойдем дальше? Давайте. Իդեպ հյուրանոցի ողջ տարածքը կանաչապատված է, ամեն բան խնամված և շատ գեղեցիկ է, իսկ ողջ լողափի երկայնքով գեղեցիկ արմավենու ծառեր և սպիտակ ավազ, պարկել այս ափին և վայելել հանգիստը, ավելին հարկավոր չէ, իսկ ես շտապում եմ ծանոթանալ հյուրանոցի տարածքին. А, я вижу здесь уже рестораны, да? Да, здесь расположены три ресторана. Ресторан «Ля Карт» индийской кухни, азиатских кухонь мира и арабский. Пройдемте? А, конечно. Заходите вовнутрь. Спасибо. Ну, здесь очень красиво. В арабском стиле. Блюда марокканских и ливанских кухонь. Ага. Ближнего Дальнего Востока. Отлично. А у вас специальные повара, да, которые приехали работать здесь? То есть, скажем, в индийском ресторане или здесь, в арабском?
На самом деле у нас наш шеф-повар из Англии, он англичанин. И потом остальные все повара, они непосредственно уже смесь, индийские, филиппинские, шри-ланкийские, но которые непосредственно могут готовить различные кухни мира. У вас работа здесь, на Мальдивах. Если вот вы сами решаете отдыхать, куда-то уезжаете или все-таки остаетесь опять здесь? На самом деле все зависит от того, сколько дней свободных получается взять. Если всего 2-3 дня, то, конечно же, стараемся отдохнуть где-то здесь. Выбираем отель поблизости, чтобы быть гостем. И просто расслабляемся, как и другие, в принципе, приезжие. А если выдается уехать куда-нибудь на недельку, то какая-нибудь страна рядышком. Здесь очень много прекрасных стран в Азии. И, конечно же, домой, друзьям и родным. Понял. А слева от вас вы сейчас увидите наш рекреационный центр, либо центр отдыха, где гости могут взять масочки ласты для подводного плавания, также записаться на снорклинг вокруг острова, пройти урок снорклинга. У нас есть тренажерный зал, который открыт 24 часа в сутки. Три теннис легкота, один слева от меня, два еще за рекреационным центром. Пользование, естественно, является бесплатным, у нас много включенных мероприятий, в принципе, спортивных, развлекательных. И опять же, слева от вас будет спа, мы можем остановиться. Да, конечно, давайте. Это спа-центр, да, уже? Называется Wellness Spa, Wellness девики языка означает песок. Спа-кентрона искапец зармацрец. Айгу мечтегум гտնվող այս վայրը կնվիրի ձեզ իրական մալդիվյան հաճույքներ. Спа-кентроնի մթնոլորտը զարմացնում է. Կարծես մի անգամից զգում ես կղզու հանգստությունը, օվկիանոսի խաղաղությունը եւ մարդկանց լավ էներգիան. Այստեղ յուղերը պատրաստված են տեղական կոկոսներից, իսկ դիմակները տեղական դեղաբույսերից. Մեթոդները այստեղ մշակվել են ավանդական բժշկության մասնագետների կողմից. Приветственный коктейль. Спасибо. Thank you. Спасибо. Это чай с имбирем, лимоном и сахаром. Очень немножко остренький, сладенький, очень освежающий. Thank you. Сейчас попробую. Хорошо, Лехам. Микиш кацун. Thank you. Так, и что у нас дальше? По поводу спа. Чем интересно, наше спа, это непосредственно тем, что мы единственное спа, которое предлагает мальдивские массажи. А мальдивские массажи будут включать в себя техники Дивихи-бейс. Дивихи-бейс – это традиционная мальдивская медицина. То есть мы в некоторых из наших массажей используем масла, смеси из трав и некоторые техники, которые использовали древние медики, будем их так называть, непосредственно Мальдивах. Мы стараемся сохранять традиции мальдивские как можно больше. А также у нас есть спа на открытом воздухе, павильон. Спа включает в основном массажи, обертывание, скрабы, процедуры на лицо, маникюр, педикюр и йогу. И сейчас я посмотрю, есть ли у нас комнатку какую-нибудь вам показать из спа. И позже вы будете делать с нами йогу. Отлично. Այնքան հրաշալի է ամեն բան ներկայացվում, որ նույնիսկ չեմ հասկանում, ինչպես է հնարավոր մեկ օրվա ընթացքում հասցնել տեսնել և վայելել այդ ամենը, բայց օրը նոր է սկսվում, հուսով եմ ինձ ոտ ամեն ինչ կստացվի, այնպես որ կարող ենք արագ շարունակել։ Бренд из Англии и Тимай бренд из Франции. Все натуральные ингредиенты. То есть все гости остаются довольны? Очень. Все, отлично. Все, уже в номер. Вы так рассказываете обо всем, что мне не терпится это все на себе. Да. Давайте. Thank you. Դե ինչ, այսքան ինֆորմացիայից հետո չեմ համբերում հայտնվել համարում։ Արդեն ցանկանում եմ ոչ թե ծանոթանալ այս վայրերին, այլ վայելել դրանք։ Пойдёмте в ваш номер. Сейчас я положу ключики на электричество и проходите. Вау! Спасибо огромное, прекрасный номер, отличный отель. Спасибо, что все показали. Спасибо вам большое. Спасибо вам, хорошего отдыха. Спасибо. До свидания. Удачи. Спасибо.
Աշխարհի որ քաղաքում էլ ես լինեմ, ինձ հետ են հայկական լավագույն սուրճերը։ Rio Grande-ի նոր 3-1-ում լուծվող սուրճի տեսականին. Strong, light եւ classic։ Rio Grande. Այս սուրճը շատ բան գիտի ձեր մասին։ Դե ինչ համարում տեղավորվելուց հետո հարկավոր է ճաշել, իսկ ճաշը այստեղ կազմակերպվում է եւս բարձր մակարդակով։ Այստեղ եւ համեղ է, եւ հաճելի մթնոլորտ։ Միայն հաճույք է ճաշել նման վայրում, եւ բացարձակ կարեւոր չէ դուք հաղթել։ Հաջորդ ծրագրում ես կտեսնեմ իմ ամենասիրելի կենդանիներին՝ դելֆիններին, այստեղ հնդկական օվկիանոսում։ Իսկ դու ինչ-որ հատուկ ձայներով էիր դելֆիններին կարծես կանչում, կարող ես եւս մեկ անգամ կրկնել այդ ձայները։ Կվայելեմ գիշերային կյանքը Կուռումբա հյուրանոցում։ Վաղ առավոտից կսուզվեմ հնդկական օվկիանոս, տեսնելու համար այստեղի հրաշք ջրային կյանքը։ Եվ վերջում կսովորեմ պատրաստել մալդիվյան ճաշատեսակներից մի քանիսը՝ տեղի խոհարարներից մեկի օգնությամբ։ Դե իսկ այս պահին խորհուրդ եմ տալի կանանց ավելի հարմար տեղավորվել հեռուստաէկրանների մոտ, որովհետև մենք այս պահին, սիրելի կանայք, ձեզ սովորեցնելու ենք ինչպես է պետք ճաշատեսակներ պատրաստել այստեղ Մալդիվներում։